Как начать чувствовать вновь, если в один момент после травматичного опыта чувства выключились как явление? То есть ощущения в теле остались, и чувства из тела никуда не делись, так как я ощущаю движение их энергии в теле. Также и мысль, соответствующая чувству, тоже осталась. Но внутри сознания самих чувств нет, нет проживания, остался холодный разум, в котором только информация. Я понимаю, почему эта система отключилась, но вопрос в том, как ее вернуть в сферу осознаваемого. Если ты прямо осознаешь, что у тебя отключены чувства, то есть ты как бы эмоционально холодный, получается, да? Эмоционально замороженный. Самое простое, что ты можешь сделать, самый первый шаг, это понять, что вот на 100%, понимаете, на 100%, у человека нельзя что-то выключить. Это невозможно. Вот руку отпилить можно, и руки не будет совсем. Ну вот совсем. Но такого, чтобы человек, например, перестал чувствовать совсем, это невозможно. То есть где-то там, далеко, глубоко, внутри, если туда заглянуть, там с подзорной трубой, долго кричать «Эй!», там где-то что-то шевелится. Там что-то где-то как-то когда-то откликнется. То есть если ты будешь сидеть вот это с радио, с пеленгатором, да, и искать волну, то там где-то пи-пи-пи-пи-пи, вот оно там есть. А посему, ты всегда можешь начать с чего? С того, что, во-первых, признать себя человеком, у которого это есть, просто глубже, чем у остальных. Ну, так это же вообще другая ситуация, понимаешь? Одно дело, я прихожу, и мне дают диагноз. Там, Вячеслав, у вас напрочь отключены все чувства, эмоции там и ощущения, да? И вот я сижу с этой бумажкой, вытираю слезы платочком, да, и все. Я такой, я инвалид, да, я не знаю, чего мне делать. Вот это одна ситуация. Ну и совсем другая ситуация. У меня в бумажке написано, что у тебя все есть, и даже все работает. Ну, просто хуже, чем когда-то было. Надо подкачнуть, да? Не то, что колес нет, колеса просто сдулись. Ездить нельзя, но колеса есть. Вот ты вот это вот первую сделай вот эту трансформацию, да? То есть нет такой ситуации, как выключились как явление. Вот это драматизация, понимаешь? То есть ты возводишь свою ситуацию в некий ранг того, что, ну, произошло что-то экстраординарное. Нет, оно не произошло. Можно бесконечно долго отступать, как Кутузов отступал, когда Наполеон брал Москву, да? Бесконечно можно долго отступать. Но можно потом дать генеральный бой Бородино, да? И погнать обратно этого самого Наполеона. Вот. Ну, вот это первое. И это тебе надо зафиксить. Что нет такого, что у тебя этого нет. У тебя это есть, просто оно в определенной стадии. Второй момент. Любую стадию можно улучшать. Любую стадию можно улучшать. То есть ты приходишь, у тебя там, не знаю, огромная грыжа в позвоночнике. Естественно, тебе никто не скажет, что ты можешь ее исцелить. Но ты всегда можешь улучшить ситуацию. Можешь улучшить на 1%. Всегда. А после следующего снова можешь улучшить на 1%. Вот так сказать, а вылечиться просто можно? На 100%? Нет. Но всегда можно улучшать на 1%. И таким образом, ну, практически можно довести почти до того, как было. Почти до идеала. Вот. И это тоже второй момент, его тоже надо отфиксить внутри. Да? То есть это уже есть. Более того, это можно улучшать. С чего можно начать это улучшать? Можно начать с того, чтобы ловить вообще, какие у тебя эмоции есть. У нас такое было в тренинге «Новая жизнь» упражнение, называлось «Маяк». Очень крутое упражнение. Каждое утро мы себя спрашивали. Я до сих пор это часто делаю. Что я думаю, что я чувствую, что я ощущаю, что я делаю, какая цель меня беспокоит. Да? То есть, ну такой вот, ты делаешь что-то типа такой мини-инвентаризации. Ты берешь свой внутренний мир и фиксируешь. Мысли мои тут, чувства мои, эмоции тут, цели мои тут, там, ну и так далее. У тебя появляется некая картинка. Вот ты начнешь это фиксировать, ты получишь очень важное переживание. Какое? Ты увидишь, что они у тебя есть, они у тебя разные. То есть ты не просто как бы себе скажешь, что у меня на самом деле есть, как я тебе в первом пункте говорил, а ты реально увидишь, что они есть.
Что сегодня на 7 баллов, а завтра на 9, а послезавтра на 5. И причем еще и сами эмоции будут различаться. Ты увидишь, что ты живой человек, и это поможет тебе отслеживать свои состояния. Дальше ты можешь просто как бы уже, играть в игру хорошо-плохо, да? То есть то, что сейчас происходит, мне нравится или не нравится. А что должно было бы произойти, чтобы мне понравилось? А что должно было бы произойти, чтобы я чувствовал себя на все 100? Вот возьми себе вот этот вопрос, да? А как бы, например, я должен был бы себя вести, и вообще, вот как все должно сейчас было бы происходить, чтобы я себя чувствовал на все 100? И задавай его себе все время. Вот поставь себе таймер, там, пусть будильник звонит каждые полчаса. И как только он звонит, ты себя спрашиваешь, а что сейчас должно происходить со мной, что я должен делать, как себя вести, чтобы я чувствовал себя на все 100. И ты будешь ловить, как у тебя отношение реальное к ситуации, и как могло бы быть. Ну вот и раскочегаривай так. Раскочегаривай так потихонечку. Делай. Это такой-то легкий способ. То есть, это такой, знаешь, вот мне кажется, с этим может справиться совершенно любой человек. И это не быстро, и это потихонечку, но это реально тебя это будет, ты будешь погружаться в свой внутренний мир, сопоставлять его с внешним. Ты не будешь уходить в себя, наоборот, ты будешь все время ловить как бы вот снаружи, вот внутри, вот снаружи, вот внутри. И у тебя будет просыпаться вот это вот. Особенно, если ты будешь себя спрашивать, как бы ты хотел. Таких упражнений можно, не знаю, 200 штук вот сейчас придумать на ходу. Это что касается по мелочи. Теперь, что касается по-крупному, что можно сделать в твоей ситуации. Дело в том, что чтобы так заморозиться, да, чтобы превратиться в снежную королеву, надо сильно замерзнуть, понимаете? То есть нельзя, например, стать снежной королевой на пляже в Майами. Это не получится, она растает, по-любому, потому что там тепло, да? Вот чтобы стать снежной королевой, надо как бы, чтобы ты попал куда-то и там сильно замерз. То есть, что это значит на уровне реальной жизни? Это означает, что ты попал в событие, где мир на тебя оказал настолько сильное давление, что ты эмоционально подзажался. Что значит эмоционально подзажался? Это означает, что ты испытал настолько болезненные эмоции, что ты свое внимание из ощущений этих эмоций убрал, перевел. Да? Вот как детей отвлекают, у него там, не знаю, машинка сломалась, он рыдает, орет там в голос весь, да? Вообще его вот так вот колбасит, да? Что мамочки делают? Они переключают. Переключают. Наверное, с детьми по-другому никак, хотя, сам по себе способ переключения, он негативно отражается на психике. Почему? Потому что боль осталась, да, то есть она не была допрожита. Вот. Но тем не менее, детей принято переключать, да, то есть перевести внимание. Ты убрал внимание с сломанной машинки и направил его, например, вон цветочки стоят яркие. Вот ровно то же самое делает человек. И за это потом страдает всю жизнь. Вместо того, чтобы ощущать свою боль и прожить ее, он убирает внимание. И отвлекается на цветочки, на деньги, на красивых мальчиков или девочек, там, не знаю, на выпивку, на что-то, лишь бы не смотреть в боль. И получается какая штука? Вот как происходит отрыв головы от тела, да? Голова живет в ощущении, что все окей, уж все забыл, и уже и машинку эту не помнит, там, и уже 50 лет человеку. А тело все еще живет так, как будто бы эту машинку отняли вот только что, 5 минут назад. Потому что боль-то в теле осталась. Почему эмоции держатся замороженными? А что они не разойдутся? А они не разойдутся, потому что ты не направляешь в них внимание. Ты убрал внимание из эмоций. И ты удерживаешь его, чтобы оно в эмоции не попало. Почему? Потому что ты знаешь, что там все еще боль. Это удивительная штука с эмоциями, понимаете? Это было 50 лет назад, но они работают так, как будто это было 5 минут назад. Тело помнит. Ум давно забыл и даже не вспомнит этот случай с машинкой, ни машинку, ни где это было, никто был рядом, ничего вообще. А тело все еще живет так, как будто это было вчера и не отпускает эмоции. И получается что? Что надо как бы прожить эту боль. То есть за что нас наказывает жизнь в этом смысле? За то, что это было в твоей жизни, а ты не прожил. Тебе жизнь предложила что-то прожить, а ты не прожил.
Когда мама предлагает третью тарелку борща, ты имеешь право отказаться. Твое право. Это мама, это ее жизнь, не ее борщ. Но когда Господь Бог говорит, что у тебя будут вот такие родители, и они там, не знаю, тебя поставят в угол на 2 часа, у тебя нет вариантов. Ты должен это прожить. Потому что от борща ты уже взрослая, можешь отказаться. Но коли уж это пришла боль в твою жизнь в детстве, и ты не мог отказаться, значит, ты должен прожить. Если ты говоришь, я не буду проживать, я уберу внимание. Ты всю жизнь будешь ходить с телом, которое не прожило эту боль. И именно это и произошло. Значит, вот эта проблема. Ну, как она решается? Она решается как бы нахождением этой боли, проживанием этой боли. И когда ты проживешь, и эмоции так и немножко подраскроются. Надо будет поставить сверху другую модель с целевым образом, чтобы у тебя энергия потекла по-другому, чтобы просто тело по привычке не вернулось в старое состояние. Ну, вот это уже по-серьезному, да, то есть если первое, что я рассказал, это такой простенький способ, да, простенький, легенький, по чуть-чуть, потихонечку в своем темпе. И вот это первое ты можешь делать годами. И будет все время чуть-чуть лучше, ну и не будет особого напряжения, там, особой боли, потихонечку раскочегаришься. То вот это второе, то у меня это занимает 4 дня на тренинге обеззаряживания. У всех, у кого есть проблемы с эмоциями, с заморозкой, или что их не контролируете, или вы не можете их найти, или вы не умеете ими управлять. Вот у меня для этого есть тренинг обеззаряживания. Там мы делаем по второму, да, по второму способу, по-серьезному. Соответственно, все вот эти процедуры. То есть мы там и проживаем, мы там находим, как их перенастроить, чтобы они работали по-новому, закрепляем это целевым образом там, и все работает. Если ты понял технологию, то ты можешь это попробовать сделать сам, но это уже серьезные вещи. Они требуют навыка, они болезненные. Вот. Но и в награду ты зато получаешь жизнь человека с эмоциями, а не жизнь человека без эмоций. Вот так я вижу этот вопрос.